зубами длинными сверкая. Бредет любовь тропинкой узкой, она хромая и слепая, и потому зовется русской. В одной руке сжимает клюкву, в другой пеньковую удавку, босой плюсной давит клюкву, цветочки хилые да травку. И коль повеет русским духом в глухих чащобах и низинах, тотчас она укроет пухом ловушки на своих тропинах, клюки расставит и капканы, и, притворившись безобидной, развеет ложные туманы с кривой улыбкой бесстыдной. А вот это тоже хорошее, к тому же питерское. Они-то мы встретились в точке зенита, точнее, на Невском проспекте в июле. Была ты свежа, в волосах твоих гниды отнюдь не водили. В заплечном бауле с собой не несла ты по жизни, в пожитке, а плавно струилась над мягким асфальтом сама по себе не в стеклянной кибитке, не с фраером стрёмного вида, не с франтом. С тобою мы были предельно правдивы на собственных в целом неровных орбитах, где луны свои вызывают прилива, а солнца свои. Так бывает, Анита, я осторожно спешу приобщиться к искусству высоких полетов сознания, а вовсе не просто хочу протащиться посредством фигуры твоей осязания. Качнется ли, как флюгер, мой жизненный вектор на питерском небе с оттенком гранита,